Они поддерживали батю до самого конца. Потом сумели найти общий язык с захватчиками. Народной чтобы после была Теперь нагрешившие мэры с поникшей головой пошли на поклон к новому президенту и готовы присягать ему на верность ради сохранения нагретых кресел. Абсолютно большинство бешканцев нашего места стоит на позиции. Берегти мир поки и быть в не Украине. Но сближаться с бывшими регионалами демократичному гаранту не с руки. Можно окончательно растерять остатки рейтинга. Но и отказываться от умеющих решать вопросы на местах товарищей Порошенко не может. Слишком мало у него своих людей в регионах. Поэтому на Банково для перекрасившихся мэров и придумали проект «Наш край». Очень схожий с кучмовским проектом «За еду». Завернув регионалов в лозунг «Мы крепкие хозяйственники». Надо гражданам Украины вешать орлыки, э, обзывать это обидно, это несправедливо. В администрации президента Украины решили раскладывать предвыборные яйца по разным корзинам. На свету шло формирование региональных списков блока Петра Порошенко. В тени оказывалась негласная административная и финансовая поддержка партии «Наш край». БПП их не принимают, потому что они бывшие регионалы, это, ну, это будет большой резонанс. Для них, конечно, легче вот такой вариант, как «Наш край». Не нужно увлекаться политикой, чтобы знать эти лица. Они бегают из партии в партию. Киевский Владимир Макеенко, возглавляющий столицу с января по март 2014 года во время противостояния на Евромайдане. Харьковский Александр Фельдман. Заключали из определенного опыта участия в различных политических проектах. Для меня это уже 9 или 10 проект. Херсонский Владимир Сальда. Я не знаю, что такое сепаратизм, я знаю, что такое патриотизм. Мариупольский Юрий Хатлубей. Мы просто устали от политических туристов. Краматорские вовсе не стали скрывать, откуда ветер дует. Перед нами народный депутат Украины Максим Ефимов. Шел в раду и, по сути, не ждал, что будет как-то э, легко. Входящий во фракцию блока Петра Порошенко. В сентябре он возглавил наблюдательный совет городской организации партии Наш край. А сейчас выставил свою кандидатуру в городские головы и не под президентскими флагами идет, а с партией, созданной за два месяца до выборов. Секретные материалы разобрались, как партия регионов превратилась в наш край и в чем здесь президентский интерес. Пару месяцев назад, как рояль из кустов, появилась партия «Наш край», в которую массово начали вступать многие мэры городов. И почти все из них ранее имели партбилет партии регионов. Наш край веде таку потужну кампанію, як мені здається, це такий спільний проєкт е, і влади, і, очевидно, колишніх фінансистів партії регіонів, які теж хочуть бути представлені у владі. Вони називають себе крепкими господарственниками, готовими а не розрушати. А ми по другому сьогодні говоримо, Ребята, ми збираємося, ну, грубо говоря, копати огород. Беріть лопату, давайте копати вместе. Но Почти всі в нашому крае копают огород уже не первый год. И судя по состоянию городов в той же Донецкой и Луганской областях, кем-кем, а хозяйственниками их назвать трудно. Донецкий журналист-расследователь Денис Казанский своими глазами видел результаты их многолетнего хозяйствования. Когда в Украине нужно назначить какую-нибудь коррумпированную сволочь на ответственный пост, непременно приводится один аргумент – это крепкий хозяйственник. Крепкий хозяйственник из Донбасса – это клеймо. Функционера с таким опытом нельзя на пушечный выстрел допускать государственным должностям. Но перекрасившиеся хамелеоны намерены продолжать. Даже их неоднозначное поведение с сепаратистами и российскими диверсантами во время русской весны этому не преграда. А, но ваших Я не знаю, що таке сепаратизм. Я знаю, що таке патріотизм. Хтось там, десь на кого навісив ярлики, то треба розібратися, тому що під час буремних подій, які відбувалися в минулому році, дійсно хтось, як кажуть, ото ліс рубають, щепки летять. Ось хтось попав під це. По даним вліятельного еженедельника «Зеркало неділі», курірують політичний проект Наш край адміністрація президента України. По информации наших источников, а также публичных заявлений ряда политологов, президентский проект «Наш край» курирует первый заместитель главы администрации президента Виталий Ковальчук. Брать бывших под флаги провластных партий чревато репутационными рисками. Поэтому и экстренно вывели на свет божий новую политсилу, не жалея на это ни времени, ни финансов. Но «То, что курируется администрация президента, я не знаю. Это, естественно, за руку ловить». А то, что, ну, понятно, что это такой а, ниша для, еще раз повторюсь, а, мэры не могут баллотироваться от оппозиционных сил, да. БПП их не принимают, потому что они бывшие регионалы, это, ну, это будет большой резонанс. Новая ручная партия создана, чтобы была альтернатива выдвиженцам из ОПО-блока в освобожденных городах для изрядно потасканных, но имеющих власть на местах мэров. Киев придумал отстойник. В партии регионев. Было много людей практики. Не все же были такими, как керівництво. Но среди тайной команды президента на Донбассе не только запуганные кнутом мэры. Есть и такие, которых заманили пряником, а именно возможностью проявить себя в деле и перспективами укусить пирог децентрализации. В блок Петра Порошенко этих мэров брать стрёмно. В оппозиционный блок отдавать жалко. Решение было найдено летом 2015 года в виде партий, создана экс-регионалом Антоном Кисе с генетически воспринимаемым названием и корпоративными цветами. У нас же никто не приватизировал вообще то цвета. Ну, выбрали такой цвет. Ничего-то плохого в этом нет. Дорожные знаки, кстати, тоже бело-голубые. Может быть, это как раз цвет той дороги, по которой должна идти Украина. В наш край сегодня открыты двери для всех, кто готов присягнуть на верность в администрации президента. Наш край ведет такую потужну кампанию, как мне кажется, это такой спильный проект э, и власти, и очевидно, колышних финансистов партии регионов, которые тоже хотят быть у власти. На съезде нашего края мы встретили немало знакомых лиц. Со вступительным словом выступал сам свадебный генерал Кисе. Затем эстафету перехватил Александр Мазурчак, бывший заместитель главы Киевской город-администрации Александра Попова. Засветился здесь и внефракционный нардеп из Харькова и совладелец рынка Барабашова Александр Фельдман. Среди донецких был замечен мэр Мариуполя Юрий Хатлубей и председатель областной ячейки нашего края Сергей Третьяков, ранее возглавлявший департамент экологии в Донецкой области. И в данной ситуации я там вижу ба много хлопцев, у которых нет возможности и может ресурсу ресурса прийти в міську раду. Але если мы им поможем, и они будут в міській раді, мы ведь этого только выиграем. Еще год назад их можно было встретить на конференциях вот этой политической силы. Теперь они сожалеют о тех временах и своих расходах на партийное строительство. Говорят, что в годы Януковича были просто партийными кошельками. Мы были заложниками партийной борьбы, настроения, колебания вождей, тратили драгоценное время и силы, и что говорит, деньги, большие деньги. Но сегодня они готовы вновь становиться партийными кошельками, только не сбежавшего Януковича, а тех, кто пришел ему на смену. В Донецкой области, как и во многих других, от бигбордов с логотипом нашего края уже рябит в глазах. Губернатор Павел Жебривский знает, кто и откуда управляет новой политсилой. Потому й доволі лісно відзивається о бивших регіоналах. Вони сьогодні позиціонують себе як господарники, як тих, які, в принципі, втомилися від політиканства, від використання їхнього авторитету, їхньої роботи задля своїх політичних позицій на рівні центральної влади, і потім конвертацію це в економічний дивіденди. Во всех школах Донбасса на 1 сентября выдали футболки с логотипом политической партии Наш край. В этих же учебных заведениях еще два года назад всем выдавали регионаловскую канцелярию. Эту агитационную акцию наш край проводил совместно с общественной организацией Донбасс. Заходим на сайт общественников, и предвыборный пазл складывается. В учредителях Донбасса два нардепа от блока Петра Порошенко – Олег Недава и Артур Герасимов. Один из народных избранников не может сегодня выполнять свои обязанности. Города, где его избрали прошлой осенью, сейчас все захвачены. А в самом Славянске, где у руля находится пропрезидентский ставленник Олег Зантов, День независимости и День города прошли тоже под правильными партийными флагами. У нас є спонсори. Ми приглашаємо всіх. Но в самому БПП стісняються признати, хто поставили на темну лошадку в ліце нашого края. БПП достатньо свого проекту, щоб давати результат для розвитку українського суспільства в рамках блока Петра Порошенка Солідарність, до якої вступають члени також і інших партій. Мы не занимаемся багатьма проектами, нам достаточно своей, потужной, политической силы. Опа, блоковцы недоумевают от такой наглости и называют вещи своими именами. Но наш край это проект власти. Что это проект будет неуспешным, он мне напоминает за еду. Сейчас принято называть его еще неким спойлером, который помогает власти получить как можно больше результат на выборах. Я не считаю его серьезным. При этом договоренности с предателями регионалами выдают за отсутствие патриотов на востоке Украины хотя сами же весь этот год не подпускали их к себе. Основная конкуренция будет за мэрские посты. Это оппозиционный блок, наш край, партия возрождения. Это где? На Востоке? Главная конкуренция будет самовыдвиженцы, которых негласно поддерживает власть. И вот дальше вот по списку. Оппозиционный блок, возрождение и так далее. При этом президентская команда словно стыдится своих собственных компромиссов. И все решения принимаются в тишине высоких кабинетов, а не с людьми, которые и завели этих правителей в свои кабинеты.